Ну, подумал, что ночи услышали сильный, сильный взрыв, поняли, что что-то плохое происходит. Выскочили на улицу ну, на территорию рынка. Увидели здесь большой пожар. Сюда при пришли. Но ну, своими силами мы не, не, не смогли не могли справиться по-любому. Видим, приехали пожарные. И потом был настолько большой огонь, что... Ну, Пожар перенесся на другие торговые ряды. Мы как бы ну, не, не могли справиться. Там понимаем, что если там разразился другой пожар, то будет вообще еще больше Поэтому мы взяли огнетушители, мы знали, где они находятся. Большие такие мощные огнетушители попытались предотвратить пожар. Частично локализовали, но тоже сами не, не справились. Хорошо, что пожарные оперативно реагировали, приехали. Но у меня честный лоб немного обгорел, болело потом. В принципе, большого огнетушителя, насколько мог ближе подойти к огню и пытался платить пожар.